ребятки, всем привет! Сегодня едем опять на рыбалочку. Опять пытаюсь сегодня с ночевочкой. Попытаемся карася ловить, может щучку. Едем на... Ну не на местный уже пруд. Едем на Литвиковский пруд. Во-первых, сегодня я еду один. Сегодня никто не поехал. Хотя выходной день, и никто не захотел на рыбалочку. Прикиньте. Это, наверное, скучновато мне будет сегодня. Вот мы уже к пруду подъехали. Чем здесь пруд этот хорош? Здесь карась водится крупный. Если он клюнет, так клюнет. Так, ну дороги вот, наверное, уже туда и нету, блин. Бам-бам. Вот, смотрите, вообще ни одной просто души. Ни одной машины нету. Ага, пруд разлился. Обидно. Я хотел туда проехать. Здесь карась прям хороший такой водится. Блин, а как же пройти-то? Ну да, пруд полный. Раньше заезд был чуть дальше, но там была плотина, которую сейчас размыло, потому что половодье было сильный какой-то год, и всю плотину смыло. Так, немножко переехал. Вон, смотрите, я вон туда хотел, в тот отрог. Тот отрог у меня пока что не получилось проехать. Вот, возможно, здесь попробую. Что, место такое насиженное, в принципе. У меня 3 кормушки, 3 удочки. Да, наверное, остановимся вот на этом местечке. Так, подкормка у меня осталась с прошлой рыбалки. Такая вот лещевая, шоколадного вкуса. По наживке у нас будет сегодня червяк, наверное, чисто. Ну и кукуруза. Сейчас хочу сюда вот кормушки поставить и попробовать немножко покидать, пройтись. Спиннинг. Может, щучка что клюнет, потому что на железку вроде сейчас щука пошла вот на другом пруду. Не знаю, как на этом. Тоже пруд щучий. Судак есть. Так, вот фидер я поставил. Здесь у нас будет убийца карася. На прошлой рыбалке прям хорошо отработала снасть. Хотя бы хоть рыбку какую-нибудь поймать, чтобы что-то на уху было бы. Думаю, сегодня уху такую легенькую забабахать. Вот там пускай. Самоподсекающая удочка. Первый раз на нее буду ловить. Вообще непонятная штука. Поставил катушку, все, вон соску прицепил. О, куда-нибудь в землю вот так вот втыкаем. Штуку как-то оттягиваем вот так вот. Вот так вот, собственно. Ага, все, это у нас зафиксировано. Окушок у нас схватил. Так, решила все-таки чуть-чуть сместиться. Вот так вот. Полянка. Вот. Решил все-таки на нее. Мне показалось более перспективной. Вот, короче, место, где я сижу. Решил просто так со спиннингом пройтись. Вон уже закат. Забросил вот под этот камыш. У меня эта камера села полностью. Даже аккумулятор не стал. Ну, думаю, ничего не клюнет. И вот такой вот шнурок. Клюнула вот такая вот щучка маленькая. На колебалочку. Сейчас, ну, думал, уху сделают. Ну, блин, такую даже жалко брать. Что тут нет ни хрена там. Прям малек. Отпустим. Ну, она за краешек жила, так что отпускаем. Так, давай. Оба! Ну, щучка бодрая, так что еще уплыла, нет ее. В таком местечке. Так, ребятки, планы поменялись. Уже вот, как видим, стемнело. Солнце село. Покидал еще. Зацеп один был. Ну, поклевка была щучья. Но не вытащил. Всплесков сейчас полно, но ни одной поклевки не было.
И я как понимаю, чтобы ночь просидеть не зря, решаю сменить местечко. Сейчас все-таки двину на пруд, где уже ловил до этого карася на Башевской. Попробуем там сейчас половить. Тем более сейчас с другом списался. Сейчас со мной друг поедет. Ну, не одному сидеть, потому что одному сидеть это просто офигеть, когда еще поклевок нету. Ну, даже колокольчик не звенит, просто крыша поедет, так всю ночь сидеть. Поэтому сейчас рвем когти, пока еще не поздно. Время уже 10 час, поэтому надо торопиться. Вон верблюды, получается, ходят. Вон пруд сам. Здорово, какой, да? Так, время у нас 9:30. Приехали от Муженьком. Короче, хотели на свои места сесть. Ну там, короче, в ночную тоже, я не знаю, он раз, два, три, четыре, пять, 6 машин стоит, короче, тоже ночную. Так что будем теплотину вот здесь вот. Так, ставим эту хреновую удочку, самую подсечку. Вторая, вот третья стоит. Юженька, вон там еще одна. Вот он, вот он. Сошел, наверное. Спешил, наверное. А, вот есть. Уже уха есть. Вот такой вот сейчас карасик. В принципе, не особо большой. Ну, как раз вот ждали рыбу, типа, ну, до ухи. Типа, как уху варить без рыбы. Вот, получается, первый попался. Да не, как карась сейчас его очистить, да потом ополоснуть. Рыбу нарезал. Вот у нас причиндала картошка, собственно, лук и морковь. Сними, крути, погоди. Не крутите, сейчас так. Это тебе сейчас расслабину дашь? Сидит что? Колокольчик хорошо звенел. Аккуратно. Вроде подъезде аккуратно. Так, осторожно. Дай назад. Еще одна, получается. Слабина взяла. На меня прет, получается. Сидит вроде. Получается, котелок поставился. Котелок у меня все тот же, получается, на 2 порции, который миниатюрный такой. Замочил он их в водке. Первый раз такой, чутка соли. Прям, наверное, весь нахуй или много будет. Нормально.
пальцы грязные, надо другие чистые пальцы. Палец ты насаживал, видно. Я в червя не пустил. А ты червя можешь это, зайчику взять? Зимой, чтобы не замерзали, да? Батя рассказывал. Это что, водку? Куда? Туда, что прямо нет? Добавь, да, что начинай с этой. Погоди, посмотри, если натянет. Резко потяни резко. Тяни. Тогда колокольчик не тяни. Сильнее тяни. Натяжку делаем на себя, типа туда-сюда. Вот. Там стекло получается. Там дальше тоже там. Ну, получается здесь. Поставишь, что нет. Ну, я профессионально сделал. Так вот ставим. Не дадут поесть. Ты когда на берегу выкручиваешь, сильнее. Да, это я, по-моему, для спецэффекта. Что, снимешь? Нормально, сколько, да? Они все стандартные будут. Да, вот так. Что-то даже никто не слышал. А водочка стоит. Раз. Даже не кошкой клюнул. Это как так? Чего это? Ага. Попался. Пол-третьего. Первый еще карась, получается пятый. Где он есть? Нет, нихуя. Еще один. Тихо. Еще один. Он сейчас попробует. Даже когда машина включится. 3 часа 10 минут 4-го. Пошла движуха.
с ночевкой мы там были. Ну, там ходили сидеть, где вот сейчас женщина сидит вот на том берегу. Мужики, наверное, щуку ловят. Котел, видишь, подошел к нам, кипит. На окуня гонится. Так, да. Кинь попробуй. Вот прям косяк движется. Ты видишь, прям, да? Косяк, он прям движется, прям эта волна такая. Чего же не говоришь-то? Удочка стоит. О, сидит что-то. Сошло, что ли? Сошло, да. О, неужели удочка отработала? Что, даже не слышит, как она стрельнула, да? Что-то надо поставить тоже, будильник какой-то. Это даже незаметно, как она вот 2 раза, получается, 2 загара было, ни разу не видно было. Мужик тащит. Разобрался. А? Тут нужна? Такую забираешь? Да, котам еще. Ты что, прикалываешься? Да, бля, таких жалко. Ты что, прикалываешься, что ли? Ну, на тогда. Все, уже солнце встает, получается. Поклевок, получается, как раз его практически не было. Время без 10:05. Ой, поймано, наверное, только у нас штуку 8, наверное, карасиков. Вот одну щучку я поймал. Женёка доставить. А, вот. Поклевка была прямо сейчас, в прямом эфире. Натяжечка сейчас. Колокольчик сними. Колокольчик снимать надо. Иначе рыбаки потом. Тяни, тяни, что ж слабину даешь?
Опа. Все, понеслась рыбалка на руку. Вот мне в комментарии пишут, знаешь, что вот колокольчик снимать надо, невозможно. О, вытащил хорошенький. Смотри, мне прям там клюет нормально, так, да? Прям там. Ну, хорошо, у них на самом деле. Один за одним нахуй таскает. И больше ни у кого, блин. Со всего пруда, вот получается пруд такой. Тишина у всех. Ну, может, все, наверное, колокольчики снимают. И так вот с этого блока там, блядь, колокольный звон, да. Не и забрасывает, получается, вот как. Вот он. Ты как крутишь что-то? Тяжело идет. Ты в руках как ты его держишь? За колокольчик выбрось. Щучка, офигеть. Не червяна. Снимай сам. А то я сниму, выпущу. Тянет. Мне сейчас за час наловить больше, чем за ночь. Самый подклад. Так, улов сегодняшний наш. Вот такой вот. Конечно, не айс, но и получше, чем у остальных. Что у нас там получилось вот так вот? 3, 4, 5, 6. Да, предоснять, что хоть получилось. Время 7 час, уже смысла сидеть нет у нас, потому что кончились черви, кончилась кукуруза, в принципе ловить не на что, только на хлеб не клюет. А парыш в этот раз не брал, потому что без толку у него тоже особо не клевало. Тут мужики приехали, ловят на макароны с тушенкой, блин. У них вообще, вот я не знаю, вот они втроем сидят, поймали они одного карася вот за все время. И вон там, я уже кадр снимал, получается, семья сидит, просто ловит одного за одним. Секрет их и рыбалки вы узнаете, наверное, в следующем видео. Потому что я слышал, на что они ловят. Попытаюсь в следующий раз приехать, сделать что-то подобное, что у них, и посмотрим результат. Потому что они уже натягали там, не знаю, штук 30 точно поймали. Когда мы за ночь, наверное, поймали всего там 8. 2 щуки еще попалось. Одна на кормушку зацепилась и одна на колебалку. Женек велел оставить, обычно таких отпускаю. Так что, если понравилось вам это видео, обязательно ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.